Добрый день, уважаемые студенты! Добро пожаловать на видеоурок «Аускультация сердца». Цель урока – уметь найти на грудной клетке точки аускультации сердца, назвать работу, каких клапанов выслушиваем, в какой последовательности нужно провести аускультацию сердца. Немножко истории. Аускультация – это выслушивание, физический метод медицинской диагностики, заключающийся в выслушивании звуков, образующихся в процессе функционирования внутренних органов. Аускультация бывает прямой, проводится путем прикладывания уха к прислушиваемому органу, и непрямой, с помощью фонендоскопа. Первые упоминания об аускультации встречаются еще в трудах Гиппократа. Имеются указания на шум трения плевры, о влажных хрипах в легких, шуме плеска. Античный врач Аретей, древнеримский медик и философ, II век до нашей эры, впервые ввел выслушивание сердца. Теофиль Гиацинт Лаенек, французский врач и анатом, основатель клинико-диагностического метода диагностики, изобретатель стетоскопа. Лаенек в 1819 году подробно описывает технику аускультации, и его основные принципы применяются и в современной медицине. Лаенек дал название основным аускультативным феноменам. Это шумы, хрипы, крепитации и другие. Аускультация, выслушивание используется для оценки работы сердца, производят с помощью фонендоскопа. Знание нормальной аускультативной картины очень важно в постановке диагноза, прежде всего при различных заболеваниях сердечно-сосудистой системы. Кардиологи используют фонендоскоп для аускультации крупных сосудов и сердца. Именно этот инструмент позволяет услышать определенные шумы в сердце, которые указывают на пороки. Он помогает определить ясность звука и прослушать ритмичность сердечных сокращений. Вместе с тем, фонендоскоп является незаменимым помощником для многих категорий врачей, например, педиатров, терапевтов, хирургов и так далее. Основные правила аускультации сердца – это необходимо соблюдать тишину. Помещение должно быть теплым, проводится в горизонтальном и вертикальном положении больного, а при необходимости и после физической нагрузки. Выслушивают сердце как при спокойном поверхностном дыхании пациента, так и при задержке дыхания после максимального выдоха. Для синхронизации звуковых явлений с фазами систолы и диастолы необходимо одновременно левой рукой пропальпировать сонную артерию пациента, пульсация которой практически совпадает с систолой желудочков. При патологии митрального клапана в положении на левом боку. При патологии аортального клапана в вертикальном и несколько наклоненном вперед положении с поднятыми вверх руками. Места проекции клапанов сердца на грудной клетке. Митральные клапаны. Место прикрепления третьего ребра к грудине слева. Аортальный клапан посередине грудины на уровне третьего реберных хрящей. Легочные артерии, второе межреберье слева от грудины. Трехстворчатый на середине линии, соединяющие места прикрепления к грудине третьего левого и пятого правого ребер. Точки аускультации сердца. Места – это наилучшего выслушивания клапанов сердца. Митральный – верхушка сердца. Аортальный – второе межреберье справа от грудины. Легочный ствол – второе межреберье слева от грудины. Трехстворчатые – основание мечевидного отростка.
5-я точка Боткина эрба, место прикрепления 3-4 ребер к грудине слева. Последовательность аускультации обусловлена частотой поражения клапанов. Тоны сердца аускультацию начинают с выявления основных и дополнительных тонов сердца. В норме в 5 классических точках выслушивается 2 тона. Первый тон сердца – это сумма звуковых явлений, возникающих в сердце во время систолы, поэтому называется систолический. Компонентами первого тона сердца являются это клапаны, закрытие 2- и 3-створчатых клапанов, мышечный, колебания напряженной мышцы желудочков во время изоволюметрического сокращения, сосудистый, колебания начальных отделов магистральных сосудов в самом начале изгнания крови, и предсердный – это сокращение предсердий. Второй тон сердца в самом начале диастолы желудочков, в протодиастолический период, и он называется диастолическим тоном. Компонентами второго тона сердца являются: первый – это клапаны, колебания аортального и пульмонального клапанов. Второй – это сосудистые колебания стенки магистральных сосудов. И таким образом, если сказать про резюме, важно отметить необходимость точного определения точек выслушивания клапанов сердца. Точное соблюдение правила исследования обеспечивает ту диагностическую эффективность, какой обладает аускультация, данный метод. Малейшее отклонение от правила снижает разрешающую способность метода вплоть до ее полного исчезновения. Ослабление первого тона или систолический шум в части случаев выявляется только в клиностатическом положении. Если врач забыл выслушать сердце в этом положении, важный симптом будет не обнаружен. Важно отметить также, при оценке первого тона исходно надо понимать, что он громче второго, продолжительнее и ниже по тональности. Если первый тон ослаблен, то продолжительность и высота его чаще остаются нормальными. Оценивая второй тон, можно заключить, что он громче, выше по тональности, короче, нормальной силы над аортой и легочной артерией. Также необходимо учитывать возрастные особенности соотношения тонов сердца. Благодарю за внимание.